Не чисти. Сильно, резко туда, прям упри эту штуковину. Еще раз давай. О, все, пошло гореть. Убирай, все. Здесь вот лежат сырые палки. Они нужны для чего? Мы положили это на снег, для того, чтобы на нем уже начать разводить огонь. Сделали такую стеночку. Это когда пойдет тепло, снег будет подплавляться. И за счет того, что палочки будут нагреваться, и снег просто там дальше станет ледяной коркой. И поэтому таяния не будет никакого. Собираем вот этот сухое акорье, которое сверху пушится на березе. Чем больше вы его наберете, тем лучше на самом деле. Ее надо положить сразу, как вам удобно, на этой коре. Я сразу замахнусь на что-нибудь больше. Вот, покажи, Наташа, искру. Просто чиркни, покажи искру. Вот, ага. Вот. И теперь непосредственно. Не чисти. Сильно, резко туда, прям упри эту штуковину. Еще раз давай. О, все, пошло гореть. Убирай, все. Когда есть навык использования огнива, оно зажигается с первого раза. Я хотел обратить внимание вот на эти палки, вот на эти, которые стоят. Так как у нас костер немного стоит на склоне, мы сделали следующий вариант. Я вбил вот эти две палочки сюда, они не дают бревну откатиться. Вот. Они стоят под уклоном, и теперь, когда будет выгорать между бревнами, бревно будет скатываться именно внутрь, туда, на огонь, и не покатится сюда. Это как раз хорошо использовать такой крепеж, не только когда неровная площадка, а вот, допустим, если вы находитесь в лесу и вам нужно ночевать, когда холодно, да, и вы хотите отдыхать непосредственно у костра, эта схема позволяет бревнам скатываться друг к другу в ту сторону от вас, и никогда бревна на вас не покатятся. Вот, удобная схема расположения.